Многосложные слова, заканчивающиеся на букву «г», произносятся как «х» и «г». Если после этих слов идет гласная, то буква «г» произносится как «г», а если согласная, то как «х». Гонах, гонах, гонах отағы, гонах отағы, гонах кетмей, гонах кетмей. Исключениями являются заимствованные слова «халк», «шефек» и так далее. В этих словах буква «г» произносится как «к».